Здравствуйте! В эфире Канашской студии телевидения информационный выпуск Канашского района. В студии Ирина Константинова. 7 августа в нашем районе подвели итоги социально-экономического развития за первое полугодие текущего года. В работе совещания принял участие заместитель председателя Кабинета министров Чувашии, министр сельского хозяйства Сергей Артамонов. Традиционная встреча с активом муниципального района началась с торжественной церемонии награждения. Все подробности итогового совещания в нашем материале. Уважаемые друзья, коллеги, сегодня мы с вами собрались для того, чтобы обсудить итоги полугодия, первого полугодия, наметить задачи, нарезать задачи на второе полугодие. Владимир Николаевич, предлагаю выступить вас с докладом. Консолидированный бюджет Канашского района Чувашской Республики по состоянию на 1.07.2019 года по доходам исполнен в сумме 311,7 миллиона рублей, что составляет 38,1% к уточненным годовым бюджетным назначениям и 103% к аналогичному периоду прошлого года. В абсолютном выражении рост поступлений составил 9,5 миллионов рублей. По результатам полугодия достигнут рост поступлений собственных доходов. Консолидированный бюджет мобилизован собственных доходов в объеме 54,4 миллиона рублей, что составляет 42,1% годовым бюджетным начислением и 104% к уровню прошлого года. Доля собственных доходов в общем объеме поступления составляет 17,5% от общего объема доходов. Мы находимся по собственным доходам по итогам полугодия на 20-м месте среди сельских районов. Это самое слабое место. Понятно, что сегодня-завтра крупный инвестор в Канашский район не придет, но тем не менее предпосылки сделаны, есть земельные участки промышленного назначения рядом с городом. Сделаны были предложения потенциальным инвесторам. Там есть ряд ограничений с зонами охранными, но тем не менее там хорошая логистика, поэтому в этом направлении работа идет. Основное богатство еще у нас Канашского района — это есть залежи глины, карьеры. Отдел экономики совместно разосланы письма во все крупные кирпичные заводы ПФО и близлежащих субъектов. Ответы от некоторых получены, тоже в раздумье. Один из выходов здесь потенциально использовать наши реальные возможности. Это те механизмы поддержки через Минсельхоз, начинающих фермеров, крестьянские фермерские хозяйства семейного образца, которые реально встают на налоговый учет, платят налоги, где реально чистая заработная плата и поступление по НДФЛ поступает в наш бюджет. В этом направлении этот год мы отработали в принципе неплохо, и в этом направлении надо нам продолжать. Касаемо сельского хозяйства, под урожай 2019 года сев яровых зерновых зернобобовых культур выполнен на 105,3%, что составляет 19 052 гектара с учетом пересева озимых культур. Вся посевная площадь в текущем году во всех категориях хозяйств составляет 42 241 гектар, в том числе в сельхозорганизации КФК 32 819 гектаров, то есть на 10,5% больше, чем аналогичного периода в прошлом году. Под урожай 2019 года, осенью 2018 года посеяно 7067 озимых зерновых культур. На основании документов и поданных информационных материалов погибли озимые на площадь 2360 гектаров. Это 33% от общей площади. На сегодняшний день одна из основных задач – это завершение вовлечения посевных площадей. Это в основном за счет необрабатываемых земель. На данную дату в районе введено в оборот 819 гектаров, что составляет 58% от намеченного плана по году. В Канашском районе при осуществлении муниципального земельного контроля в первом полугодии в 2019 году осуществлено 16 плановых проверок физических лиц, имеющих земли сельхозназначения на общей площади 34,76 гектаров. Также проведен неплановый осмотр двух земельных участков. Это Агропром на территории Малокибежского поселения и Пинер на площади 1214 гектаров в Шибалгинском сельском поселении. Агропром перестал обрабатывать земли, сейчас ведем санкционную работу. Пинер пока под вопросом, но тем не менее мы довели дело до суда. Для привлечения к административной ответственности направлены 4 материала. Касаемо заготовки кормов, на 5 августа 2019 года в районе сельхозорганизациями крестьянско-фермерскими хозяйствами скошено многолетних трав на площади 4288 гектаров. Заготовлено
3480 тонн сена при плане 2636, это 132%. Заготовлено 13250 тонн сенажа при плане 12286, то есть 108% от плана. Отстаем по силосу, заготовлено 850 тонн при плане 2500 тонн, это 34% от плана. На 5 августа по оперативным данным заготовлено на одну условную голову 20 нерокормовых единиц. На 1.07.2019 года в сельхозорганизации КФК поголовье коров по району составляет 1345 голов. Это на 31 голову в абсолютных цифрах и 2,4% больше к уровню 2018 года. Поголовье КРС во всех категориях хозяйств на 1 июля составило по району 11 780 голов. Но это порядка 100% и цифры сопоставимые к аналогичному периоду прошлого года. Молоко по сельхозорганизациям КФК произведено 2997 тонн, что составляет 100% к 2018 году. Средний удой, также это наши несильные стороны, составляет 2244 килограмма. Ну, наивысшие можно отметить от нашевская МТФ, это 3209 килограммов. Производство мяса по сельхозорганизациям КФК за первое полугодие составило 214,7 тонн, что составляет 105,7% к уровню 2018 года. В первом полугодии 2019 года на создание и развитие крестьянско-фермерского хозяйства 3 начинающих фермера и 1 семейный получили государственную поддержку в форме гранта. Слова благодарности главам поселения и отделу, сельскохозяйственному отделу, работа была выполнена неплохо. Всего за первое полугодие 2019 года объем господдержки сельского хозяйства составил 30 миллионов 371 тысяча рублей, которой воспользовались 27 хозяйств. По данным статучета в Канашском районе насчитывается 3 сельхозхозяйственных потребительских кооператива. Надеемся, что они будут участвовать также в программе по развитию своего производства. Сельхозхозяйственными организациями КФК за первое полугодие 2019 года приобретено 24 единицы сельхозтехники и навесного оборудования на общую сумму 18,5 миллионов рублей. В 2019 году на территории района планируется реализовать 6 инвестиционных проектов общей стоимостью 39,4 миллиона рублей, создать 20 новых рабочих мест. Наиболее крупных это строительство коровника имени Кирова. За первое полугодие только налогов заплатил более чем 1,5 миллиона рублей во все уровни бюджета. По состоянию на 1.07 количество малых и средних предприятий, зарегистрированных на территории района, составляет 253 единицы. Среднесписочная численность работников, занятых у субъектов малого и среднего предпринимательства, составляет 2142 человека. Ну, это больше показателя на начало 2019 года, в абсолютных цифрах 26 человек, в процентах на 1,2%. Для определения поставщиков, подрядчиков, исполнителей для муниципальных нужд Канашского района проведено 87 аукционов, 2 запроса котировок. Эффективность составила 13,3%, экономия в принципе 14,6 миллионов рублей. Общая сумма, на которую заключено муниципальный контракт, составила 107,8 миллионов рублей. По состоянию на отчетную дату зарегистрировано всего муниципальная собственность 9637 долей на площади 16 864 гектара. Всего же право собственности муниципальных образований зарегистрировано на 26,2 тысяч гектаров. Необходимо завершить формирование земельных участков из остатков муниципальных долей, что позволит увеличить площадь выделенных в счет долей участников еще на 2000 гектаров. Отметить неплохую работу по прошлому году и по полугодию необходимо работу Кашнаруйского сельского поселения. В то же время необходимо усилить работу в этом направлении Малобекширскому, Ямашевскому и Ачекасинскому сельским поселениям. Все вы знаете свои цифры и в каком направлении работать. В рамках народной инвентаризации в соответствии с федеральным законом проводилась активная работа по оформлению в собственность выборочного имущества. В собственность поселения зарегистрировано 45 земельных участков, собственники которых умерли и не имели наследников. Большинство из них введено в хозяйственный оборот. Многодетным семьям в 2019 году представлено 36 участков, 72% от годового плана. Всего же представлено 359 земельных участков, процент обеспеченности составляет 99,2%. В рамках инвентаризации объектов недвижимости выявлено 24 объекта, все они вовлечены в хозяйственный оборот. За первое полугодие 2019 года введено в жилье 2100 квадратных метров, пока идем на 166 квадратных метров больше, чем за аналогичный период прошлого года.
по 4 программам 25 жителей, вернее сказать, семей Канашского района улучшат жилищные условия на общую сумму более чем 22 миллиона рублей. Строительство для детей-сирот и для многодетной семьи продолжается. В сентябре мы эти дома им предоставим. В рамках ФЦП «Устойчивое развитие сельских территорий» завершается работа по строительству культурно-досугового центра с инженерными сетями в Шихозанах. Согласно приказу Министерства образования и молодежной политики Чувашской Республики утвержден перечень общеобразовательных организаций Канашского района, в которых проводился капремонт спортивных залов. Это Средний Кибечи, Тягашская и Ухманская школы. Общий объем средств более чем 3 миллиона, работы на стадии завершения. В мае текущего года заключен муниципальный контракт с ООО «Геолог» на строительство пристроя спортзала с пищеблоком в школе деревни Новое Урюмово на общую сумму 25 миллионов 422 тысячи рублей. Работы идут по графику. Есть уверенность, что по сроку мы его введем в эксплуатацию. Подготовлен проект для реставрации объекта культурного наследия школы, в которой учился чувашский поэт Михаил Сеспель. В данное время проект на стадии выхода из экспертизы. В целях реализации проекта фракции «Единая Россия. Местный дом культуры» закончен ремонт Маякского сельского клуба Шальтямского сельского поселения. По этой же программе начат капитальный ремонт Верхнеядобитского сельского клуба. Также в рамках ФЦП «Устойчивое развитие сельских территорий» начато строительство Новошальтямского сельского дома культуры на сумму 15 миллионов рублей. В то же время заканчивается капремонт здания Атнашевского сельского дома культуры по программе празднования столетия образования Чувашской автономной области. По реализации республиканской программы капитального ремонта общего имущества многоквартирных домов, расположенных на территории Канашского района, завершены работы по реконструкции кровли дома номер 2 по улице Епифанова в Шихозанах, система канализации холодного водоснабжения по дому 2 улица 40 лет Победы и ремонту системы холодного водоснабжения в селе Шихозаны, улица 40 лет Победы, дом 1. В рамках реализации формирования комфортной городской среды реализуется проект по благоустройству дворовых территорий многоквартирных домов в селе Шихозаны. Принимаю участие в конкурсном отборе проектов развития общественной структуры, основанной на местных инициативах. На конкурсный отбор для реализации в 2019 году подано 35 заявок и 4 проекта перенесены на реализацию с 2018 года, всего 39. Стоимость проектов составила 11 миллионов 567 тысяч рублей. Это первый этап. А на втором этапе прошли конкурсный отбор 14 проектов на общую сумму 13 миллионов 10 тысяч рублей. В общем, планируется обустроить 170 площадок по местным инициативам и 163 площадки за счет местных бюджетов сельских поселений. Наиболее удачные и объемные проекты, которые можно взять за пример, вы их видите, это Малокибечская школа, Утабыльский сад. Это там, где граждане вложились определенную сумму средств и видят, значительный объем работы выполнен за счет средств населения. Это уже второй год у нас продолжается. Очень приятно, что ряд глав поселений эффективно используют данный инструмент для развития своего поселения и укрепления материально-технической базы. Дорожный фонд 86 миллионов 520 тысяч рублей. Хочется отметить, что сельским поселениям на содержание и ремонт в текущем году выделено 34 миллиона 677 тысяч. Это больше порядка на 16 миллионов, чем в прошлом году. Те поселения, где дороги делаются качественно, согласно проектно-сметной документации, строительный контроль, население довольно, никаких замечаний нет. Прошу всем это брать на заметку. Не единожды говорили, под контроль эти объекты должны вести старосты деревень, депутаты всех уровней. Тогда эффект будет ощутимый. Касаемо здравоохранения. В рамках национального проекта обеспечения медицинских организаций системы здравоохранения Чувашской Республики квалифицированными кадрами работают 76 врачей. 273 человека среднего медперсонала. В настоящее время трудится 50 врачей по программе «Земский доктор». 74,8% населения обслуживается фельдшерами ФАП. В рамках целевой программы устойчивого развития сельских территорий заключены контракты, ведется строительство 4 ФАПов в деревне Маяк, Верхняя Андоба, Ажинар и Новоурюмово. Все работы ведутся в срок, есть уверенность, что в срок мы их сдадим. В 2019 году выделено средств БУ Канашской ЦРБ в размере 76 миллионов рублей, из которых 7,4 миллиона рублей на запланированный капремонт в корпусе инфекционного отделения, которое введено в эксплуатацию. В настоящее время подрядчиками ведется капремонт в хирургическом корпусе детского отделения, здании стоматологии и функциональной диагностики, ФАПе
деревни Старая Кпердина, врачебных амбулаториях Средней Кибечи и Дальней Сормы, а также ремонт больничного лифта хирургического корпуса на общую сумму 62 миллиона 745 тысяч рублей. До конца года все объекты будут введены в эксплуатацию. Демографические показатели в районе за 2 последних года дают определенную уверенность, имеется тенденция к стабилизации. Хотелось бы, чтобы эта тенденция продолжалась. Рождаемость на уровне 10,9 промилле. На 8 детей у нас родилось больше. Показатель смертности за 6 месяцев снизился до 8,6 промиллей. Средняя продолжительность жизни, однако же, населения Канашского района за 6 месяцев составила 70,6 года, что на 2,3 года меньше показателей Чувашской республики и обусловлено прежде всего увеличением смертности мужского населения в трудоспособном возрасте. Касаемо образования, очередь на устройство в дошкольное учреждение у нас имеется, составляет 77 детей, до года 45, от 1 до 2 32, старше 2 лет очередь ликвидирована. Для решения очередности в 2019 году за счет уплотнения мест в детских садах до 1 сентября будут реализованы дополнительные места для 35 детей в 4 дошкольных учреждениях. Также необходимо отметить, в школах обучается 75 детей с ограниченными возможностями здоровья, из них 48 обучается в школе, 27 на дому. По итогам итоговой аттестации 100% выпускников 11 класса получили аттестат о среднем общем образовании. Золотые медали за особые успехи в учении в 2019 году вручены 15 выпускникам. В апреле текущего года кадеты Янвичской школы показали отличные знания и умения во всех конкурсах 13-го открытого московского городского конкурса смотра «Строя и песни» «Марш победителем». И среди 32 команд со всех регионов страны стали победителем. В региональный рейтинг участников Всероссийской олимпиады школьников вошли 27 учащихся Канашского района по 10 предметам. В районе функционирует 25 школьных автобусов, все они оснащены системой спутниковой навигации ГЛОНАСС. Подвоз детей осуществляется из 70 деревень, общее количество маршрутов 51. Всего перевозимых учеников на школьном автобусе 1040. Школы на данном этапе проходят проверку, думаю, мы 100% войдем к началу учебного года. 2019 год посвящен Году театра в России, 120-летию поэта-земляка Михаила Сеспеля. По этому поводу в районе предусмотрено и уже проведено более 100 мероприятий. На высоком уровне оценена организация проведения районного праздника песни труда и спорта о году 2019. Дополнительно еще раз хочется выразить благодарность спонсорам, участникам, а также жителям района, принявшим самое непосредственное участие в данном мероприятии. Следующий год не менее знаменателен. Мы будем отмечать 75-летие Великой Победы. На сегодняшний день уже начаты подготовительные работы к празднованию этой даты. Район является спортивным. Удельный вес населения Канашского района, занимающийся физкультурой и спортом, по итогам полугодия остается на прежнем уровне, это 40,1%. Все перечисленные мероприятия у нас реализуются по 18 муниципальным программам. Общий объем средств, выделенных на реализацию данных программ, составляет 882 миллиона рублей. В конце своего выступления хочется выразить слова благодарности руководству Чувашской республики, Кабинету министров, депутатскому корпусу за активную поддержку, за совместную работу. И во всех начинаниях, где есть наша инициатива, эти инициативы имеют поддержку, и в основном мы их внедряем в жизнь. По средней зарплате занимаете 11 место. По Чувашской республике на 17,9% зарплата увеличилась, численность работающих немножко уменьшилась, количество получателей грантов, проактивность. Очень многие районы, я вам говорил, вы неплохо здесь поучаствовали в этом году. Про гибель озимых культур 50 тысяч по республике погибло, 2,4 тысячи почти. По Канашскому району 23,9 ущерб, прямые затраты пострадавших хозяйств. Экспертную оценку Минсельхоза России мы с вами прошли. Практически 97% предприятий, которые заявлялись, их поддержали. До конца года те, кто не застраховал свои посевы, половину от этой суммы получат, но не больше. Структуру сева в сельхозорганизациях по Канашскому району, к сожалению, в прошлом году не выполнили на 60% по картофелю. Понятно, мы говорим, цены были неинтересные, дешевые и так далее, но это не повод, год на год не приходится, но тем не менее получили то, что получили. Овощи на 57% не выполнили, кормовые культуры на 18%.
Сегодня картошка, вот Кемин Ильич говорит, 9 рублей. Но здесь где-то выше. В целом, если есть картофелеводческие хозяйства, Комсомольского, Канашского района, занимаются только картофелем. Но работают очень даже неплохо из года в год. Если профессионально этим заниматься, выращивать не больную картошку, качественную. В прошлом году с Москвы позвонили, сказали, дайте нам картошку, цену предложили в 3 раза дороже. У нас картофеля было много, но не те сорта, и больной был картофель. А дальше быстро по площадям. В целом, в 2019 году 3110 гектаров добавили, это очень, в общем, неплохой показатель, спасибо всем за это. По зерновым, зернобобовым, как я говорил, 956 вы тоже добавили. Картофель, следующий слайд, 9. Минус 93 гектара, 60% почти. Посевная площадь овощей минус 13 гектаров. Тоже почти на 60%. Ожидаемые объемы производства. Мы с вами соглашение подписали. Здесь мы видим риски невыполнения по картофелю. 35 биологическую урожайность здесь высчитывали вы. И по овощам и зерновым вы, скорее всего, должны выполнить, если, конечно, уберем. Впереди уборочные работы. 120 гектаров в Канашском районе на сегодняшний день убрано. Это мало, к сожалению, погода не пускает пока на поля. Кто может, как может, так крадет с полей свой урожай. Максимально у кого есть сушилки. Ждать, конечно, не надо, что будет хорошая влажность. Люди уже 23-24 комбайна стоят в поле, 23-24 влажность, начинают убирать, сушить и завозить. Нормальное предприятие, у кого есть сушилки. Если у кого нет сушилок, Чувашхлебопродукты и продовольственный фонд готовы принять зерно, ну там, конечно, мы теряем. По производству скота и птицы Канашский район в зеленой зоне в прошлом году, Владимир Николаевич здесь говорил, увеличили, 10 место по объему производства занимается. По молоку Канашский район по объему занимает 9 место, в целом пока по итогам полугодия на 711, почти на 6% объему снижено. Поголовье коров в сельхозорганизациях в Канашском районе видим по 758. К сожалению, нет ни одного племпоголовья. Племенных коров нет. По инвестиции в АПК в целом по республике 5 с лишним миллиардов рублей. 400 мест почти было создано. По Канашскому району в прошлом году было 104 миллиона рублей. Тут разные, конечно, инвестпроекты. В 2019 вы заявились пока на 46,2. Новая форма поддержки. Возмещение части затрат появилось не более 50% только на приобретение имущества, передаваемых в собственность членам кооператива. То есть, если я член кооператива, мы молоко в основном через перекупщика все равно кооперативом сдаем с вами. То если я купил трактор, через кооператив вы можете получить возмещение до 50%. Раньше такой формы поддержки не было. Сам кооператив может получить до 50% поддержки на приобретение сельхозтехники, оборудования для переработки и так далее, но не более 10 миллионов рублей на один сплок. Есть такие формы. И с этого года появляется новая форма поддержки. Помните, мы населению, когда цена на молоко падала, не могли компенсировать затраты. Хозяйствам 2 рубля могли дать, да, с республики давали, а населению не могли, они возмущались. Появилась форма поддержки, денег в этом году мало, пробуем, в следующем году будет больше. Возместить часть затрат на закупку сельхозпродукции у членов кооператива. То есть у вас кооператив молоко купил, мы ему от 10 до 15% деньги можем возместить. Соответственно, он на эту сумму может цену поднять. В общем, где-то я подробно пытаюсь лезть, вроде как итоговое собрание, но все-таки с надеждой, что на кого-то повлияем, кого-то еще там кто-то в течение года созреет. 1350 человек мы должны вовлечь с вами в субъекты МСП, как мы называем, до 2024 года. Поверьте мне, Канашский район не вовлечет, столько предпринимателей кооператива не найдут, сделают это другие районы. Мы план все равно выполним. Возможность есть. Уважаемые телезрители, на этом наш выпуск подошел к концу. До скорых встреч в эфире.